Купили пылесос сегодня. Старый мы продали. Строительный у нас пылесос был. Купили Керхер. Вот такой пылесос. Тот-то тоже Керхер был. Тот тоже у нас Керхер был, да. Вот такой вы решили выбрать. Он был строительный. Решили вот такой пылесос купить. Так, лучше, наверное, ножичком. Сейчас скажу. Что у нас здесь? Так, вот у нас что? Как коробочка открывается. Открывается коробочка. Что у нас? Так, это у нас чек. Так, паспорт. Ну что, два паспорта? Не знаю, короче, что два паспорта. Это на разных языках все. Короче, там 50 языков. Ага. Так, вот пылесосик. Такой новенький, да? Не надо выносить. Упаковано хорошо. Вот и сам пылесос. Так, вот всякие запчасти. Сейчас соберем. Так, собрали пылесос. Это чистить, пылесосить мебель. Щеточка. Насадка. Насадка, да. Щелевую дачу покажи. Это вот щели пылесосить. Ну так-то симпатичный пылесос. Я потом вставлю, найду фото, какой у нас пылесос был старый. Здесь кнопочки. Так, ковер пылесосить и паркет. Пол. Пол, да. Когда щелкаешь, так, вот эта штука вылазит. Или наоборот. Да, Да, вылазила. Сейчас она ушла туда. Вот сейчас она вылезла. Ну, это, короче, получается для пола. А когда ковер, она уходит, она не нужна. Вот, потом, тут интересно, что. Тут, как обычно, у всех нажимаешь эту кнопку и держишь, вытягиваешь. Также нажимаешь, она уходит. Но это стандартно. Вот. Вот здесь контейнер есть, где он собирает весь мусор. Сейчас я покажу, как снимается вот он. Так вот кнопочка. Вот здесь вот контейнер есть, здесь сбор мусора и пыли. Сейчас покажу, как снимается, как нажимается. Очень все просто. Вот, есть тут уровень тут максимальный. Если до максимального, то значит вот кнопочка, хоп, и получается вот так раз высыпаешь, например, куда-то в мешок или на улице. Вот. Но если максимально или выше, то есть тут еще такой нюанс. Вот замочек открытый, вот закрытый. Вот так вот открываешь, открывается и достается. И уже большая часть мусора, она не вывалится. Ее можно унести и вывалить куда-то подальше. Вот. Так вот она разобралась. Здесь. Вот. Здесь идет фильтрация. Фильтрация. Вот. Чтобы добраться до туда, чтобы чистить все внутри, вот кнопочка есть. Ее открывается. Вот. Как нам объяснили, это все мыть можно. Вот этот фильтр, он получается как частично какой-то губкой и резиной. Это все можно мыть. Вот это все можно мыть. Вот она тут убирается. Вот она так снимается. Вот. И это все ополаскивается буквально в воде. Сушится и собирается. Как бы тут все ополоснуть и высушить. Как говорится. вот это все можно споласкивать. Нет. Очень все просто собирается. Все продумано. Потому что это как бы фирма уже зарекомендовала давно уже.
на рынке. И мы решили Керхер же взять, не брать Самсунги, Боши. Потому что это проверенная фирма. Уже у нас много людей пользуются. Заблокировалось. Еще есть один фильтр, вон он тут, он выходной получается. Из него уже выходит, это вот колесики, из него выходит уже, как говорится, воздух очищенный. Вот, сейчас я вам покажу. Это кнопка включения. Вот, тут тоже замочек нарисован. Открытие. Поворачивать надо. Да, вот так вот поворачиваешь. И в этом колесике вот он фильтр открывается. Но вот как нам объяснили, вот этот фильтр уже, он идет бумажный. Его не надо мочить. Ну и он и загрязняется меньше, чем вот этот вот фильтр. Вот, он только меняется. Ну покупной он, как бы, вот так вот. Это там уже мотор и все остальное, туда лезть не нужно. Вот. Все очень просто. Все удобно добраться до этих всех мелочей. Попробуем мы его включить, как он работает. Как шумит. Да. У нас был тот строительный, он такой как бы хозяйственный. У него он мощнее, он был шумный. А этот вот, как объясняют, не так шумит. А, вот еще что не объяснили мы. Вот эта насадка еще тут есть. Вот она выдвигается. Вот. По длине это уже по росту. Также ее можно и обратно. Регулировать. Да. Это кнопка. А, это, короче, получается как отдушина для того, чтобы, ну, давление стравливать. Вот это, короче, когда пылесосишь, сильнее получается. Если хочешь поменьше, немножко уже воздух отсюда идет, давление как бы затягивает меньше. Сейчас мы проверим, как он работает, шум его. Все? Вот. Шум фактически у него отсутствует по сравнению с некоторыми пылесосами, которые очень шумят. Так что вот рекомендуем такой пылесос и вообще фирму Керхер. У них много разновидностей всякой продукции. И пылесосы, и мойки. Ну, наверное, слышно. Очень хорошее немецкое качество. Тут снизу он, все тут как бы ролики маленькие. Посмотреть, хоть я правильно собрал. Так. 700 ватт, 0,9 литров. Пылесосик ковры, пол и мебель можно пылесосить. Вот модель пылесоса. Если хотите купить, можете приобрести. Мы советуем. Обнаружили провод, когда вытащили до конца. Здесь вот красное и желтое. Что это обозначает? Если кто знает, напишите в комментарии. Может, это ограничение? Ограничение какое-то, ну, самому можно, конечно, додуматься, если почитать, но мы ждем от вас вот именно разъяснений, кто это знает. Может, у кого есть такой пылесос? В комментарии напишите.